Вот давайте почеревочку. Вот Почеревки это, наверное, на любой стол. Угу. Офигенно. Ребят, это вес -то. этого почеревка до полукилограмма. То есть здесь полукилограмма самые мясные, самые вкусные как мясные, так и мясносальные кусочки. Сейчас мы еще дадим попробовать наш почеревок. Гопя, я делаете? уже уже наелся, подожди. Сейчас мы и биточек. У нас <laughs> еще есть очень крутейшая позиция, смотрите, это грудина вареная запеченная. <laughs> запекается она в печи. У нас есть ряд блюд, которые запекаются реально в украинских печах. То есть так как это делали раньше. Для людей, которым надо отправлять, у нас все вакуумируется да. каждый день отправка, да, не только по Украине, своей перевозчики есть. У нас большой ассортимент тендерных блюд. Ну вот, допустим, сразу же покажу вам. Посмотрите, вот это вот у нас идет филешка а индюка, запеченная а -а -а. в тундыре. У нас есть рульки, у нас есть ребра, у нас есть там. Кого хотите, можем зажарить. <свят> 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 Ребята, ставьте лайки, делайте репосты. Это на оптовом рынке. Я прикреплю Константина контакты. Вы сможете связаться и. Вкратце, это куриное филе, копченая домашняя девочка. В среднем от полукилограмма до килограмма. От, Такая от, вкусняшка выходит там 150 гривен. Отправляете по Европе? Конечно, все в двойном вакууме, в пенопластовых коробочках. Лю...